Самым сложным был матч с Бельгией, последний матч. Так как накопилась усталость, нам непривычно было играть три игры подряд. И до этого мы работали практически без выходных. И бельгийки были настроены очень жестко. Они знали, что их поддерживают родные стены, болельщики. И, естественно, судьи тоже, скажем так, помогали им. И они чувствовали себя очень нагло, уверенно, и нам сперва было трудно с этим справиться. Вот. И всеми способами они пытались нас придавить, и, к сожалению, у них это получилось. Я думаю, что каждая игра приносила опыт, и та игра, которую мы проиграли, и которую выиграли. И, в принципе, честно сказать, я считаю, что хорошо иногда обжечься до официальных игр и соревнований, проиграть игру на турнире, чем проиграть ее в официальной игре. Так же, как в том сезоне мы в том году выиграли все, все дружеские игры, и во Франции выступили неудачно. Турнир был действительно хороший, равный. Все команды были, все боролись и все наигрывали. У всех была своя задача поставлена на этот турнир. Наверное, они были не настолько сильно укомплектованы, потому что у нас команда в этом году очень Взаимозаменяемая, практически все позиции и очень сильные игроки приехали, как вы видите. Поэтому я думаю, что когда происходили замены, это не сильно чувствовалось. А в других командах, я думаю, что немножко другая ситуация была. И мы выглядели увереннее и сильнее. И э, очень подавляюще выглядели на подборах. Мы выиграли подбор в каждой игре. знаете, мне как никому, наверное, это все заметно, потому что я в сборной ну, 10 лет. И всегда э, были как бы и старше, и было на кого равняться. Сейчас более-менее как бы равный состав, но это наоборот интересно. Есть конкуренция, есть э, и лично и мне есть чему поучиться и у молодых, и их, им есть чему поучиться у меня. Мы все взаимозаменяемые и все как бы Разницы я не вижу, что мы стали сильнее или слабее. Я думаю, покажет время, и главное – это будущее. То есть сейчас мы должны смотреть не только на завтрашний день, а и на следующий сезон. И, конечно же, хотелось бы пробиться тоже, вот как наши мужчины, ну, показать и доказать, что мы тоже не слабее, и чтобы знали Украину везде. В этом году более равный возраст у всех, скажем так, нет игроков, которые были до этого опытных. И мне, мне кажется, что мы чувствуем себя комфортнее, когда мы взаимодействуем друг с другом, потому что знаем давно, и многие играли по молодежной сборной вместе. Поэтому как-то психологически, наверное, проще себя чувствуешь раскованнее. Запланировано видео, мы будем смотреть, рассматривать, как играют, что играют. То есть мы знаем результаты их товарищеских встреч. И сегодня на тренировке тоже запланирована новая комбинация. Ну вот. ну, посмотрим. Главное, чтобы начать хорошо. Начнем хорошо и, дай бог, закончим тоже успешно. Финляндия и Германия, они в первую очередь сильны коллективом, и они э, играют в очень быстрый баскетбол, агрессивный, и э, немножко не такой, как у нас все-таки стиль. И нам, нам нужно будет к этому подстроиться. В первую очередь мы настроены на борьбу, потому что последняя игра на турнире нам показала, что нам будет нелегко. В любом случае, потому что все игры играем на выезде, дома нам было бы легче, потому что, естественно, были бы наши залы, наши болельщики и, и вообще вся атмосфера. Вот. Но я думаю, что проще нам будет в том плане, что мы будем игры, игры играть через день, не переезжая, потому что другие команды, они отыграют игру и будут улетать сразу же на ответную. И я думаю, что мы должны в этом найти свое преимущество, у нас будет больше сил на вторую игру. Вот, и мы настроены только на победу, потому что у нас все условия для этого есть. конечно, нам неприятно. Мы бы хотели сыграть дома перед нашими болельщиками, чтобы наши семьи приехали нас поддержать сюда, в Киев. Но раз так случилось, то есть это, что не убивает нас, делает нас сильнее. Давайте мы будем петь гимн на каждой игре и всячески себя поддерживать, каждый друг друга подбодрять. Так что, я думаю, это нам поможет.